ребята, всем привет! Новое видео пишу, что у нас новенького. Поступление чуть-чуть разных ГСМ, ну и химии. Вот. Здесь у нас каталог от Равинола. Подарили нам. Будем изучать их продукцию. В принципе, масло, конечно, меня не интересует пока ихнее, потому что оно дорогущее. А так, заинтересовал меня антифриз. Цена антифриза более-менее хорошая, ну и качественный антифриз. Думаем все-таки, ну, может, куда-то Равинол пристроить именно антифризы. Ну, как бы оно, по сути, по качеству, как бы, может быть, подвинет японские. Ну, посмотрим, короче, не буду загадывать, может быть, и не будем брать, посмотрим. А так, в принципе, надо присмотреться к этому антифризу. Его хвалят, у него, во-первых, заявленная характеристика минус 60 градусов, вот. И что хорошо, в него добавляют, короче, какую-то химию, которая, ну, как типа при ультрафиолетовом свете показывает утечки именно этого антифриза. Можно при фонарике узнать. Не знаю, в ТСЛ такое есть или нет, но фишка прикольная, поэтому он меня заинтересовал, этот антифриз. Вот. Что еще приобрели? Вот Валену взял одну штуку, может, кому-нибудь пристроим, у кого двигатель печальный. Вот. Она восстанавливает компрессию и, в принципе, как бы смазка у нее лучше, короче, становится. Ну, то есть в масло добавляешь ее, и она вот до 14% экономии топлива дает, до 50% увеличение службы срока масла, ну и в 2 раза увеличивает срок службы двигателя. Ну, как бы бережет ресурс движка. В принципе, прикольная штука. Пока одну на пробу взял, будем кому-нибудь Prius 20 может добавим, посмотрим. Есть, в принципе, один. Вот. Также вот восстановитель компрессии взял 109. Это, по сути, штука вымывает. Ну, короче, это по сути, это аналог BG 109. Они ее также назвали 109, только это создано на китайской химии от Service Line фирмы. Вот. Прикольная штуковина очень. Как бы ее просто в масло добавляешь промывочное. Вот. И на новом фильтре гоняешь где-то минут 40. Потом все это дело с движка вымывается, как бы повышается компрессия, из-под колец вымывается вся грязь. Короче, движочек изнутри жестко промывает. Это, можно сказать, что химчистка для двигателя. Вот, прикольная такая штука. Я ее пока взял. Штук 10 на пробу. Вот. Такие вот дела. Вот. Что еще новенького? Закупил 2 коробки ТСЛ-ки. Тут у меня литровая. Литровую удобно очень. Когда мы менять будем в блоках АБС, сразу 2 литра буквально отлетает, поэтому здесь, в принципе, его не так уж и много. Также взяли 0,35, это будем в бачки актуаторов добавлять. Замена сцепления роботов Honda. Вот, его будем добавлять. Ну и антифризов взял 3 коробки. В этот раз получилось взять только Акиру, но это единственный японский антифриз, который я нашел. В принципе, цена приемлемая, ну, для японского антифриза, нормального, качественного. Можно будет это самое заменить его, в принципе, пока ТСЛ-ку заменить им. Ну, это, можно сказать, заменитель ТСЛ-ки. Мы его испытали на морозе. Я немножко взял Акиры этой и на мороз вытащил, короче, проверить. Ну, вот он уже неделю отстоял буквально. И вот антифриз как ТСЛ, в принципе, хорошего качества, я бы сказал. Акира Кулант. Будем заливать гибридные системы. Гибридный автомобиль. Так вот. Ну, ТСЛ жалко нету. Я бы, конечно, взял бы ТСЛ, если бы был бы. Ну, кончился, к сожалению. Что еще у нас тут? Моли Грина взял коробку. Моли Грина масло 0В20 гибридное. Пока что есть у нас в наличии. Ну, а также в наличии есть Honda Green гибридная. ТСЛ-ка пока что есть у нас. Автобакс есть чуть-чуть. Фильтра есть. Все есть, в принципе, для работы. Также
по автохимии у нас имеется промывка печек, промывка системы охлаждения. SL есть у нас 540, будем ее применять. Ну и как бы собралась такая коллекция химии хорошая, довольно-таки. 2086 хорошо топливную систему у нас промывает. Вот, то есть мы тоже будем ей пользоваться. Силиконовая смазочка от SL очень клевая. В общем-то, нормально, короче, живем пока что. Пока у нас все есть. Так что приезжайте обслуживать свои автомобили. Купили мы воронку для замены антифриза GTC-шная. Вещь просто улетная. Короче, специально развоздушиваешь радиаторы любые. То есть берешь, закручиваешь крышку сначала, потом берешь вот эту, ставишь сюда, вот так вот, наливаешь сюда антифриз и только тогда открываешь подачу антифриза. Ну, то есть открыл и все, и она пошла развоздушиваться. Машину заводишь и развоздушиваешь. Потом надо тебе закрыть, чтобы антифриз поток не пошел. Хлоп, ее закрыл. Сколько там надо вошло, что в воронке осталось, просто выливаешь обратно и все. Короче, вот такая тема. Купили, раскошелился. Вот эта штука стоит 4900. Ну а что делать? Хорошие вещи, удобные они. Удобство стоит денег, короче, вот так. Ну зато прикольная тема. Теперь у нас такая вороночка есть. Я вообще по GTC на самом деле прусь. Мне нравятся их инструменты. У нас уже есть две воронки от GTC. Вот мы пользуемся ими. Вот такие вот воронки, они прям вкручиваются. Вот одна для Honda, одна специально для Toyota. Вот такие вороночки приобрели тоже, прикольные. Ну и в принципе теперь у нас вот в коллекции вот такая штука есть. Есть ключ GTC-шный у нас и головочки специальные. Вот этот ключик GTC-шный вообще просто тема. Это инерционная трещотка, которая вот крутишь. Короче, ручку крутишь вот эту и крутится вот эта штучка, короче. Вот, грубо говоря. Вот так вот. Ну, прикольная тема. Помогает в кое-каком моменте. Ну а так, стараемся пользоваться хорошим инструментом. Ну что, в принципе, не нужно там сильно крутое. Берем отвертки, там, допустим, какие-то простые можно взять. А уж если взять какой-то там гайковерт, я беру DeWalt. Потому что он, я знаю, что никогда не подведет никак эти китайские гайковерты. Вот у нас есть трещотка боковая. Очень удобная. Это от Milwaukee. Шуруповерты у нас милуоковские. Тоже знаю, что будет работать вообще вечно. Ну и так, что еще? Лампа у нас есть DeWalt'овская. Подкапотная. Очень удобно работать с ней. Так что потихоньку такие вещи хорошие приобретаем. По мере возможности, конечно. Вот. Но стоит все дорого, конечно. Что делать? Все дорого стоит. Ну и что? Что теперь, не жить, что ли?